Выдаем на автокомплексе Mobil 1 на партнерском сервисе автомобиль Lexus RX 200T с коробкой передач Aisin U661F. Автомобиль оборудован системой старт-стоп. Одновременно зашло два таких автомобиля. На одном пробег 130 тысяч километров, на втором 190 тысяч километров. Ремонт занял 2 недели. Автомобиль готов. Автомобиль отдаем владельцу. Мир АКП и вариаторов. Ремонт автоматических коробок передач и вариаторов в Екатеринбурге.